Всем привет! Магазин Мотохит Хабаровск. Внешне хотим вам показать коротенечко два мотоцикла. Они очень похожи. Motoland Enduro 250. Они там LT и ST. Это у нас LT первый. Вот. Они не сильно отличаются. Вот мы им покажем, чем он отличается. Вот так вот он выглядит. Вилка обычная с пыльничком стоит. Двигатель 225 кубиков на толкателях с балансировочным валом. Очень надежная штука. Вот. Комфортное сиденье. Понятно, что это эндуро. Подвеска чуть жестче, чем на кросс. Будет глушитель такой вот. Тише будет, чем на кросс. Дисковые тормоза спереди и сзади стоят. Поворотнички светодиодные. Багажничек. Вот. И панелька приборов. Теперь перейдем к ST мотоциклу. Такой же глушитель видим, та же самая оптика, тот же самый пластик. Все точно так же сделано. Тот же моторчик стоит. Вот. Так вот, общим планом. Вот. В чем разница? Разница: вилка перевернутая стоит и защита рук стоит. На тех модельках фарки у них одинаковые. Включили их, чтобы было видно, как они светятся. Панельки приборов у них одинаковые. Вот. Ну, а более подробные технические характеристики и цены, это, пожалуйста, переходите к нам на сайт. Там наши контакты, цены и ТТХ. Ссылку на наш сайт оставим ниже в описании под видео. Всем всего доброго. Магазин Мотохит Хабаровск.